Я представляю вам Евгения Мельника, киевлянина 26 лет, закончившегося киевскую транспортную киевский транспортный университет, восьмикратного чемпиона Украины по гребле на байдарке, одного из лучших полицейских киевского патруля, за два месяца участвовавшего непосредственно в двух резонансных задержаниях с применением оружия. Сначала получил должность командира роты, потом замкомбата. А теперь он глава патрульной полиции Хайкова. Ждет с вами очень такой длинный путь работы на благо наших людей, на благо нашей страны. Все, что от меня зависит, и поддержка, меня, можете рассчитывать на это. Я сделаю все для того, чтобы наша страна, этот город развивался. Спасибо. У всех у вас есть возможность показать себя с наилучшей стороны профессионально подойти и ответственно подойти к выполнению своих функций на улице и расти. Стать комбатом, в данном случае стать начальником управления. Все вы равны здесь. Работайте, растите. Ребят, вы нужны порядочные, вы нужны тактовные, вы нужны честные, вы нужны профессионалисты. Мы профессиональные полицейские поэтому от вас все зависит и от вас зависит работа управления от вас зависит вся патрульная служба я глубоко убежден что у нас с вами общий враг коррупция и нарушители закона я всегда буду на вашей стороне потому что вы, я убежден, будете на стороне закона и это единственный священный документ который у нас с вами есть у нас не будет священных коров священных чиновников, священных бизнесменов, священных полицейских. Все равны перед законом.